Вася, сюди. Не ходи туди. Ну. Oh, that's a tall tree. Напевно, два кончика попадет, где начинается крыша. Видишь, вон она туда она попадет. Да. О, даже не падает. Він сказав, потягнути, як тільки почне падати, зразу опустити і А, ну давай. Если не сказал, то давай. Быстрее. Виталий, дивись. Whoa! Oops. Oh man. Wow. Look at that house. Look at that house. What an accident. Wow. Oops. Well. Говоришь, что на кончик поставить? Oops. О, папа, пойдем Вау. проверим inside. Папа, пойдем проверим inside. Well, I guess that's what we intended to do. Because house is going to be demolished.